Сегодня правда зрителей Google теста и посетителей. Рок-н-роллом. Рок-н-роллом будет что-то новенькое или старое? Ну, к сожалению, наверное, новенького ничего не будет для нас, потому что эту программу мы уже записали. И вот осенью должен был выйти в начале осени альбом новый, но из-за сложившейся ситуации придется все это немножко перенести дальше. Новый ударник. Что-то поменялось с приходом нового человека в команду? Ну всегда меняется это новые какие-то влияния, он, он совсем воспитан на другой музыке, хотя точно так же любит все то старое, что мы слушаем, но и преподносит много нового. Ты выступал на разных сценах, то есть не только на украинской сцене, а и в Британии, и в Венгрии, на разных фестивалях. Ну, да. Где вообще публика вот лучше? Вот, вот если так подумать, где лучше выступать? Ну, везде по-разному. Просто на самом деле э в том же Лондоне публика избалована очень сильно и их трудно чем-то удивить. Но на самом деле, как говорит наш учитель Борис Ленич Кукушкин, не бывает плохой музыки, бывают плохие музыканты. Поэтому любой рок-н-ролл можно сыграть, любую музыку можно, если ты играешь качественно, то люди всегда приветствуют тебя и ты всегда будешь нравиться. Такое отличное твое мнение. Я знаю, что у тебя была прошлая литинца лично твоя не группа, не, не, не этой группа, а твое прошлое в Лон, на лондонской сцене, то есть с другими группами в Лондоне. Да. Вот сильное влияние этой все-таки школы музыки британской? Конечно. То есть все-таки ощущается, и оно будет, и оно вот, ну, давится, да? конечно, просто этого никогда уже не отнять, потому что это отложила свой отпечаток, даже те же, э, ну, к примеру, за два года, которые я там провел, у меня было больше 200 концертов, то есть это 200 разных, ну не 200, наверное, 100 разных площадок, вот, и абсолютно разных, абсолютно разных по формату и open air и так далее. Писали три кавера, вот, это получается один кавер на Dead Weather, второй на Tame Impala и третий на Black Kids. Вот, и мы получили отзывы, что касается вот Dead Weather, мы отправили, просто попросили разрешения на использование в альбоме этого трека и даже получили отличный отзыв. От них. Вот это было очень приятно. И, естественно, что там нет такого, ребята, эй, приезжайте к нам, мы там будем сейчас играть вместе. Ну, там своих ребят тоже много, но мы всегда стараемся тоже как-то выйти вот из этого украинского СНГ-шного совкового пространства. Вот. Ну, но... Как, полук, как повезет. То есть, тут везение, стремление и, и, и везение еще раз. Наверное, везение больше. Вот если вас пригласят выступить на каком-нибудь маленьком фестивале в КПИ, вы приедете? Да, конечно. То есть и так без вопросов можно спокойно ну, обратиться к кому-то и ну, в течение месяца, допустим, двух можно, да? С удовольствием. Отлично. Ну это же рок-н-ролл, мы же живем рок-н-роллом.